Сотрудники Сокатинской территориальной больницы с начала пандемии испытывали множество неудобств и притеснений в своей работе со стороны своего руководства. Было множество жалоб и претензий от волонтеров, которые помогали врачам, находящимся там в красной зоне. Свои претензии руководства они выдвигали, начиная от состояния здания, заканчивая коррупционными махинациями директора. Отозвалась на просьбу о помощи и поддержке новый вице-премьер Эльвира Сурабалдиева. Она быстро откликнулась и самолично решила убедиться в плачевном состоянии как медучреждения, так и условий работы там персонала. Вместе с вице-премьером на месте побывала и наша съемочная группа. Многие месяцы сотрудники Сокатинской больницы не могли быть услышанными. Теперь же все возмущения к начальству и недовольство дошли до представителей руководства страны. Сокатинская территориальная больница была построена еще во времена Советского Союза. По сей день она служит лечебницей для граждан и сегодня находится в весьма нехорошем состоянии. За все эти годы полный капитальный ремонт был сделан всего один раз. Меняли окна на новые. После ежегодно проводится лишь косметический ремонт. Как бы они на мое дело. Мне обидно просто за свое отделение. Ханчадил Цураем, делайте мне ремонт, сделайте. Вы видели, да? Да. За 13 лет, но ни одного гвоздя не забито. Все отделения делаем сами. Может, они за свой счет. За свой счет. Это не единственная проблема. Долгие годы сотрудники больницы были недовольны руководством. Есть мнение, что бюджетные деньги тратили отнюдь не на нужды лечебницы. Выяснилось, что здесь происходят вот такие вот вопиющие факты нарушения всех там этических норм, законодательных норм, что руководство Сокатинской районной больницы просто-напросто относится наплевательски к своему коллективу, что врачи, работающие в красных зонах, куда, допустим, комиссии, которые приезжают, никогда не могли зайти, что врачи не получали ни лекарств, врачи не получали элементарно там для обработки спирта. Кроме этого, как оказалось, в штате числятся и мертвые души, которых персонал знать не знает. Они вычислились в ходе встречи Эльвиры Сурабалдиевой с персоналом больницы. Все выявленные в итоге лица, как оказалось, вместе с руководителем больницы написали заявление об уходе, правда задним числом. Таким образом, уже бывший главврач, пользуясь служебным положением, проворачивала незаконные дела. Но судя по тем бумагам, что мертвые души здесь присутствуют, которые получали заработную плату, не работая, коллектив 100 человек, их никто не видел. За это будет уголовная ответственность. Но на момент начала пандемии, когда врачам так нужна была помощь и выполнение своих служебных обязанностей главврачом, директор не смог обеспечить своих подчиненных даже самым необходимым. В итоге 60% коллектива заразились вирусом. Кроме того, бывший медик больницы, проработав там не один год, заразившись, не смог лечь в медучреждение и получить от своих коллег помощь. В итоге мужчина скончался. Это гуманитарная помощь от волонтеров, которая поставлялась в больницу. Мы будем расследовать, как и выяснять, куда эта помощь уходила, почему врачи не получали элементарных лекарств, не говоря про граждан. То, что сами врачи в этой же больнице не могли лечь в эту же больницу на обследование, при том, что были пустые палаты. И на сегодняшний день, буквально вот сейчас, в правительстве мы создаем межведомственную комиссию, где мы будем расследовать причины возникновения коронавируса в Кыргызской республике, какая работа была проделана, все те гранты, все те международные средства, все те деньги, которые собирались с простых граждан, как они были расходованы и как на тот период, с того периода по сейчас, реагировали государственные органы. В частности, вице-премьер-министр отметила, что не только Сокатинская больница будет проверена, но и все медицинские учреждения по всей республике, так как коррупция должна быть уничтожена на корню. Это родственники, которые нет. Мирима Саналиева, Мирлан Джаныбеков, ЛТР, Чуйская область.